Всем привет! Что-то спереди скрипит при повороте руля и на кочках. Сейчас масло закачаю в рулевые наконечники. Если перестанет, то значит это они. Так, вот шприц, вот масло. Сейчас колесо сниму. Короче, вот. Я так понял, тут хана ему, да? Ладно, масло сейчас напихаю туда. Все, короче, масло туда налил. Теперь с другой стороны. А вот здесь, короче, вот тут все в масле или в смазке. И вот сюда можно... Где тут? А, во. Прям палец я туда сую. То есть порванный. Что это, пыльник, значит, да? В общем, в этот наконечник масла тоже я накачаю. Ну, а с этим делом, где он тут, в автосервис поеду. Ну и посмотрю потом, перестанет скрипеть или нет. Все равно скрип остался. Съездил на диагностику. Сказали вот это купить. По деньгам все эти запчасти на 4300 получаются. А вот то, что здесь цифры указаны, это работа.